Под государственный флаг Российской Федерации и знамя Победы смирно для встречи слева на краю. Музыку песни композитора Александрова «Священная война» на Красную площадь батальона почетного караула 154 проходит вдоль строя парадных расчетов и трибун с ветеранами и почетными гостями. В суровом 41-м году прямо с парада с развернутыми боевыми знамёнами частей Красная армия и флаг 150-й Идрицкой дивизии раз гордо развиваться парад.